Вы на канале «Готовим просто, вкусно, быстро». Продолжаю свою рубрику «Меню на день» для диеты 1Б по Певзнеру. Показана она при гастрите с повышенной или нормальной кислотностью, язве желудка и 12-перстной кишки в стадии утихания. Ссылка на предыдущие рецепты под видео. Эти блюда можно готовить и при назначении стола номер 5, добавив или исключив продукты и способы варки, которые показаны для данной диеты. Начну с завтрака. Готовить буду овсяную кашу с морковью. Для этого крупу смалываю на кофемолке. Для диеты номер 5 крупу перемалывать не нужно. Ингредиенты здесь и далее даны на одну порцию и на один прием пищи. Наливаю в кастрюлю 100 грамм воды и 50 грамм молока. Накрываю крышкой и даю закипеть. Добавляю сюда щепотку соли и чайную ложку сахара. Перемешиваю, кладу натертую на мелкой терке морковь. Варю ее 2 минуты. Затем постепенно всыпаю геркулес. Помешиваю, чтобы не было комочков. И варю до готовности примерно 5-6 минут. Готовую кашу выкладываю в тарелку и подаю к столу. Можно добавить немного сливочного масла. Вот такая каша получилась. Могу заверить, что это очень вкусно. Вместо моркови можно взять яблоки, тыкву или другие разрешенные фрукты. Для перекуса или второго завтрака у меня будет сухой бисквит. Количество приготовленного бисквита вполне хватит на пару дней. Может быть. Готовить я его буду в мультиварке. Это не принципиально. Выпекать можно и в духовке. Для приготовления нам потребуется 4 яйца, 100 грамм сахара и 80 грамм муки. Если хотите, чтобы бисквит получился выше, то возьмите продукт в 2 раза больше. Отделяю желтки от белков. Белки пока уберу в холодильник. В желтки взбиваю до увеличения в объеме. Затем всыпаю половину необходимого по рецепту сахара. Взбиваю до полного его растворения. Небольшими порциями ввожу всю муку. Взбиваю. Пока уберу. Беру охлажденные белки, взбиваю их до увеличения в 2 раза. Добавляю щепотку лимонной кислоты, постепенно ввожу оставшийся сахар. Взбиваю до полного его растворения и устойчивых пик. Перекладываю белки к желткам и осторожно перемешиваю снизу вверх. Подготовленное тесто перекладываю в смазанную маслом чашу мультиварки. Ставлю на программу выпечка и выпекаю до окончания программы. За 5 минут до готовности бисквит переворачиваю, чтобы верх тоже подрумянился. Вот такой красивый он получился. Разрезаю его вдоль на 2 половинки. А затем вот так, на кусочки. Очень вкусно к чаю. На обед я приготовлю суп-пюре с картофелем и булгуром. А на второй у меня будет рыбное суфле. Для супа я беру булгур, картофель, морковь и лук. Все нарезала произвольной формы. Молоко. В кастрюлю наливаю чайную ложку подсолнечного масла. Можно взять сливочное. Но если совсем нельзя, то можно обойтись без обжарки. Выкладываю лук и морковь и постоянно помешивая, обжариваю буквально 10-15 секунд. Наливаю воду, даю ей закипеть, солю. Кладу в кипящую воду картофель и булгур. Его, кстати, можно отварить отдельно и положить в готовый суп. Накрываю и варю 20 минут. За 5 минут до готовности выливаю молоко, перемешиваю. Готовый суп снимаю с плиты, взбиваю блендером. Ставлю опять на плиту и постоянно помешивая даю супу закипеть, но не кипячу. Если вам покажется суп слишком густым, то добавьте чуть больше воды. Убирая с плиты, даю минут 5-10 настояться. Наливаю в тарелку, кладу сухарики, посыпаю зеленью. Все, можно есть. У супа приятный и насыщенный сливочный вкус. Такой суп нравится и тем, кто не придерживается данной диеты. Рыбное суфле. Легкое, воздушное и очень вкусное блюдо. Для его приготовления я возьму навагу. Берите любую рыбу, нежирных сортов. Предварительно с рыбы сняла кожу и отделила от костей.
Часть рыбы отварю в подсоленной воде до готовности, а часть буду использовать сырой. Еще нам потребуется чайная ложка муки, молоко и яйцо. Подготовлю все продукты. Рыба сварилась, я ее остудила. Беру яйцо и отделяю белок от желтка. Нам потребуется по половинке и того, и другого. Пока уберу. Приготовлю молочный соус. Муку развожу молоком, хорошо перемешиваю, чтобы не было комочков. Провариваю до загустения. Вот такой густоты получается соус. Кладу в блендер сырую рыбу, взбиваю ее, затем добавляю вареную рыбу. Взбиваю все до однородной массы. Готовый фарш выкладываю в посуду. Добавляю сюда половину желтка. Перемешиваю. Кладу молочный соус. Все хорошо перемешиваю. Ввожу сюда половину предварительно взбитого белка. Осторожно перемешиваю. Смазываю форму растительным маслом. Выкладываю подготовленное суфле. Готовится он на пару. Я буду готовить в мультиварке. Режим на пару. Можно приготовить на плите. Налейте в посуду воду и сверху поставьте форму с суфле. Готовится она примерно 30 минут. Готовое суфле можно посыпать укропом. Вот такое нежное воздушное суфле получилось. У нас, кстати, его едят все, и даже с большим удовольствием. На ужин приготовлю паровые котлеты из индейки. На гарнир отварю гречку и сделаю молочный соус. Можно приготовить гарнир из овощей или других круп, показанных при данной диете или диете номер 5. Начну с котлет. Для их приготовления я возьму филе грудки индейки. Можно взять куриную грудку или нежирную телятину. Еще мне потребуются кабачки, они у меня свежемороженые. Жидкость сливать не нужно. Грудку взбиваю блендером. Если нет блендера, пропустите дважды через мясорубку. Затем добавляю кабачки и еще раз перебиваю все до однородной массы. Выкладываю подготовленный фарш в посуду. Немного солю. Добавляю сюда столовую ложку воды и все хорошо перемешиваю. Смачиваю руки водой и формую котлеты. Я их делаю небольшими. Выкладываю на решетку для приготовления на пару. Готовить я их буду в мультиварке. Пока готовятся котлеты, приготовлю гречку. Беру стакан гречки, мою ее. В кастрюлю наливаю 2 стакана воды. Воду меряю тем же стаканом, что и гречку. Так она всегда получается рассыпчатой. Если в данный момент нельзя рассыпчатую кашу, то возьмите чуть больше воды. Тогда она получится вязкой. Немного солю, кладу крупу, накрываю крышкой. Нагрев убавляю до 3 из 9 и ставлю вариться на 20 минут. Приготовлю соус. Беру чайную ложку подсушенной на сковороде муку, заливаю 100 граммами молока. Можно молока взять больше. Хорошо все перемешиваю, чтобы не было комочков. Выливаю на сковороду и даю соусу немного прикипеть, примерно 1-2 минуты. Постоянно помешиваю. Немного солю. Котлеты приготовились, гречка сварилась. Выкладываю в тарелку гречку, котлеты и поливаю все подготовленным соусом. Думаю, от такого ужина никто не откажется. Котлеты получились очень сочными и вкусными. Вот такое диетическое меню на день я сегодня приготовила. Если вам понравилось данное видео, поделитесь им в соцсетях. Подписывайтесь на мой канал, если вы еще этого не сделали. Впереди много интересного. Спасибо, что смотрите меня. Всего доброго. До свидания.